Всем привет, ребята! Вы опять на моем канале Алина Котик. И сегодня я вам покажу, как делать. У меня тоже такое будет видео. Кто хочет, чтобы оно сегодня вышло, может быть, оно сегодня и выйдет. Но Настя! Там наша подруга Настя, не обращайте на нас внимания. Привет, ребята! Извините за то, что у меня там так долго Просто оно у меня долго стояло на паузе, и я начинаю свое видео сначала. Поэтому всем привет! Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Желаю вам приятного просмотра. Ну а сегодня мы будем строить камин. Да, камин. Очень красивый камин, реалистичный и прикольный. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, если вам тоже нравится Майнкрафт. Ну а мы начинаем. Перед просмотром этого видео я хочу вам посоветовать один канал. Называется Мария Булучевская. Это моя лучшая подруга. Поэтому подписывайтесь на нее. Сегодня мы с вами играем в Майнкрафт. Играем в ледяных шипов. Извини, ребята, это мне кто-то звонил. Так, где я? Ладно. Сейчас, ребята, я тут перезагружу его, ладно? Соня, дай мне мое зарядное устройство. Все, я надыбаю. Да блин, места нету. Ну, в общем, ребята, а мы продолжаем. Я захожу в Майнкрафт. Я вам быстренько покажу, как сделать камин, а потом я побегу снимать свой блог на улице. Поэтому увидите. И, кстати, если вы хотите выиграть в конкурсе, то тогда вам надо быть подписчиком моего канала. Если мы наберем 10 подписок, поставим над этим видео 10 лайков, и кто первый напишет любой комментарий под этим видео, тот и получит либо тетрадку единорог, либо тетрадку котика. Давайте возьмем большой оазис в пустыне. Всем привет, с вами Соня. И сегодня мы с вами, как видите, в деревне ледяных шипов. Да. Второй раз в этой деревне играю. Деревня, кстати, классная, мне нравится. Это Соня говорит, она тоже снимает свой блог вместе со мной. Ребята, меня с вами уже баловалась. Пойдемте в мой дом. В общем, для того, чтобы построить этот камин, нам понадобится несколько таких материалов, которые называются обсидиан, кирпичные ступеньки или любые ступеньки, которые захотите, железная решетка, огниво и все. Сейчас давайте наш дом сделаем. Для начала надо поставить кирпич вот в такой позиции, как у меня. Вот так. Потом кирпич надо поставить, чтобы гладкая сторона стояла лицом вот к нам на высоте. Вот так. И потом сверху все это соединяем 3 блоками. Вот так. Потом берем обсидиан. Вот тут вырываем такую ямку 2 на 3. Берем заборчик. Ну, точнее, железную решетку. Вот так это ставим. Вот, смотрите. Потом берем огниво и зажигаем. Все, наш камин готов. Можете украсить свой камин как захотите, а у меня он выглядит вот так. Ну что ж, всем пока-пока, до новых встреч. Чао, какао. Я тоже сейчас сделаю.